Что опять не могу? Вот тебе рабочий инструмент. Видишь? Вот. Сейчас начнешь трудовую жизнь. На, держи. Вот задом будешь пятиться. Попробуем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Шо? Ай-яй-яй. Шо? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, пяться задом. Сейчас, подожди, я этого уберу. Нет, не так. Не так. Вот. Сейчас, подожди. Я не смогу. Вот так вот тебя разверну. Ладно, кухню потом будешь делать. Вот, пяться задом. Вот этой рукой держи веник. Пяться. И вот так вот тащи. Вот. Как я так не смогу? Ну, ногами отталкивайся и все, и тащи его просто. Там вот где пыль скапливается, там... Нет, Нет, ты мимо уже метешь. Прямо по плинтусу. не знаю, Юра. Вон Ай, мимо ай, метешь. ай-яй-яй. Прямо по плинтусу. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, как короткая ручка. Короткая? Конечно, Ну, она обломалась. Ну, сейчас я другую сделаю. Подлиннее. Это уже длинная ручка считается. Еще надо удлинить, значит. Плинтус, вот. Там пыль плинтуса. Вот. Вот там, да. Сейчас там у меня... Ты все сметешь, подожди. В порыве, да, в рабочем. Я падаю. А не надо падать. Не надо заваливаться так. Юрочка, я ничего не знаю. Мимо все-таки ты промела. Ну ладно, тренируем. В эту сторону не ска. Ты установилась, ты в дверь сейчас уехала. Давай еще раз проход. Пошла. Может тебя в этой стороной, подожди. Можно. Тут надо 10 человек, да, чтобы вы работали. Давай. Едь вот туда, а это сюда. Сюда. Куда? Я не знаю, куда. Вот плинтус, видишь? Нет, Вот. не вижу. Давай, едь. Не вижу. Ничего. Не вижу. Это ты уже уехала от плинтуса. Нет, Юра, я ничего не вижу. Если бы я видела, я бы не уезжала. Ну так это отмечаем твой 5-й месяц заточения. Юра. Начинаем Ой, Господи. работать, Господи. да. Работать, прости Господи, да. Что делать не знаю. У тебя уже так и так и так. Я падаю. Вот, видишь, мети вот так вот. И ногами отодвигай. И потом у плинтуса. Я не поняла, Юра. Ну раньше ты как подметала? То же самое. Юрочка, я не поняла.
Я наеду на твои пакеты, Юра. Я наеду на твои пакеты, Юра. Юр. Юрочка, я еду на твои пакеты, Нет еще. которые в коридоре. Еще не доехала. Ну, то Но когда вот доеду, тогда доедешь, будет завалишь. поздно. Тогда будет поздно. Едешь, да, в том направлении. Юра, я только что доехал. Нет, ты все по центру сейчас у тебя. Да, я пройду. Вот тут ты уже развела хорошо. Вот так вот. Вот они, видишь, ошметки? Ошметки, видишь? Ну давай, едь. Хоть волосы уберешь, чтобы на тачку не наматывались, а то целые клоки этих волос там на тачке были, на колесах. Не наклоняйся влево. Я не смогу. Не наклоняйся влево. Давай, махай веником. Вправо-влево, вправо-влево. Юра, я не могу. Не могу. Что не перпендикулярно под наклоном? Подушку ставишь перпендикулярно. Вторую подушку. Понял? Нет. Я тебе поставил, чтобы ты это перестала кашлять. Правильно. Так надо не перпендикулярно ставить, а чуть-чуть под наклоном. Вот, видишь. Да, вот ту подушку еще могу тебе поставить. Они же говорят, что либо у тебя стекает это сопли по задней стенке носоглотки, либо у тебя сердце клапан не перекачивает кровь из легких. Я думаю, что второе. Этот Гиндельман говорил. То, что с соплями это доктор, как его, забыл, тоже популярный теледоктор. И надо принять, видишь, сидячее положение в обоих случаях. Я потому тебе вертикально, а ты говоришь, что тебе много. Ну, на определенный угол тогда мы найдем. Вот такой, допустим, посмотрим, будешь ли кашлять или нет.
Комаровский, вот доктор Комаров.